especially weather. Good morning. Доброе утро. I thought we were having a small gathering of leaders here. Я думала, что у нас здесь будет небольшое собрание лидеров. But I forgot. This is a small gathering of leaders for you guys. Но я забыла о том, что вот это вот для вас небольшое собрание лидеров. Amen. Аминь. All right. Well, this morning, Этим утром not so much as a teaching, не будет так много учения, but I wanted to share some things with you но я хочу поделиться некоторыми вещами с вами, that would actually help you move forward and let you know how we can move forward. которые на самом деле помогут вам идти вперед и знать, как продвигаться вперед. So, see if I can get this here. There we go. All right. We'll use this one. Sorry. Now, as Pastor has been sharing with you, И как пастор уже делился с вами, we have now our Bible school у нас наша библейская школа есть. online Она онлайн, so that anyone can go and study поэтому каждый может туда пойти, зарегистрироваться и учиться. because we're trying to make this message available to everyone. Потому что мы хотим, чтобы это учение было доступно для каждого. So there is no reason why anyone should have any questions or not know the message. Поэтому нет никаких причин для кого-то не знать это послание или иметь какие-то вопросы по этому поводу. The message itself is very simple. Послание само по себе очень простое. It is Christ in you, the hope of glory. Это Христос в вас, упование славы. It's a very simple message Это очень простое послание, because it is the message of the resurrected Christ. потому что это послание воскресшего Христа. It is not some high-sounding message Это не какое-то громогласное послание, because we are not trying to develop a theological academics. потому что мы не пытаемся развить какую-то теологическую академию здесь. Usually, Обычно through history, через историю the people that were the most educated in Scripture люди, которые были наиболее образованы в Писании, did the least with it. они на самом деле меньше всего употребляли его. As I said yesterday, Как я вчера сказал, almost every revival практически каждое пробуждение, started in a Bible school. оно началось с библейских школ. That sounds like it contradicts. И это звучало так, как будто противоречило друг другу. But when it started in a Bible school, Но когда оно началось с библейских школ, it almost always started amongst new students то практически всегда это начиналось между новыми студентами, которыми там были, that had a zeal for God которые имели ревность по Богу and wanted to do something for God. и хотели что-то делать для Бога. And in that, even in the earliest days, И даже в эти ранние дни, the early days of Pentecost, ранние дни Пятидесятницы, in the early 20th century, в 20 веке, в начале 20 века, there were about 40 men and women было где-то 40 мужчин и женщин, who were not new believers. которые не были новорожденными, Many of them had been missionaries, некоторые из них были миссионерами, had gone to various fields around the world, и они уже ездили по разным странам, были на жатве по всему миру, some of them had been in ministry for many years. и многие из них уже были в служении на протяжении многих лет. But one thing was common. Но одна вещь, которая постоянно повторялась, They were ready to sell out в них это было, что они были готовы все продать, to Christ. все отдать ради Христа. They were fed up with religion. И им уже было достаточно религии, They were fed up with church as usual. им было уже по горло просто обычной церкви, как она была. They wanted to know Christ Они хотели знать Христа and the power of His и resurrection. силу Его воскрешения. Jesus said Иисус сказал to the Pharisees, фарисеям: "You always make a mistake вы всегда делаете ошибку, because you don't know the Scriptures потому что вы не знаете Писания, and you don't know the power of God." и вы не знаете силы Божьей.
That tells us Это говорит нам, there are two things we need to know. что есть две вещи, которые нам нужно знать. We need to know the scriptures, Нам нужно знать Писание, and we need to know the power of и God. нам нужно знать силу Божью. These two things Эти две вещи, work together. они работают вместе. As you share the truth of the gospel, Когда вы делитесь истиной Евангелия, the power of God must be there to prove it. то будет сила Божья там для того, чтобы ее подтверждать. The church И церковь, tends to go from one ditch to the other. она так выглядит, что она с одной крайности впадала в другую крайность. Many times, Много раз, most of the time, в большинстве своем, it is not easy нелегко to keep the perfect balance. держать абсолютный баланс. Sometimes it's easier Иногда это легче to go from ditch to ditch. идти из крайности в крайность, One ditch с одной бровки к другой. is knowledge, И одна эта крайность — это знание. thinking that you have to know everything before you can start. Думаете, что вы знаете все, что вам нужно знать, все нужно знать до того, как вы начнете что-то делать. The other ditch А другая крайность is simply thinking — это просто думать. all that matters is the power. Да, все, что нужно, это сила. And when you think that way, И когда вы думаете таким образом, the devil has a way in, то тогда у дьявола тоже есть путь, как он может туда пройти. and he will give manifestations, И он может дать разные проявления, which pulls people off. которые будут утягивать людей. We have to stay balanced. А нам нужно оставаться в балансе. Now, when I say balance, И когда я говорю баланс, I don't mean compromise. я не значит компромисс делать. I am what many people would call an extremist. Я не говорю экстремальность какую-то. I believe 100% Я верю 100%, the scriptures the way it's written. что Писание, оно такое, как оно написано. I don't make excuses. И я не делаю какое-то оправдание, I don't take things out. я не убираю оттуда что-то, I don't add things in. и я не добавляю туда ничего. But I'm an extremist. Но на самом деле я экстремально I believe the book верю в книгу, is exactly accurate. что она в точности точна, I believe it has everything in it we need to know. что в ней есть все, что нам необходимо. I believe that if we need clarification, И я верю, если нам нужны какие-то истолкования, we have the Holy Spirit то у нас есть Дух Святой to clarify it для того, чтобы прояснить нам это and give us revelation и and дать нам understanding. откровение и понимание. But I'm an extremist. Но я экстремален по этому I поводу. believe every person should be И healed. я верю для каждого человека, чтобы они должны быть исцелены. I believe the gospel is for every Я person. верю, что Евангелие для каждого человека. I believe the blessings of God Я are for верю в every благословение person. Божие для каждого человека. I believe God wants every person Я верю, saved. что Бог хочет, чтобы каждый человек был спасен. That's an extremist. И это экстремально. See, if you're not an extremist, Теперь, если вы не будете экстремальным в этом, you tend to compromise. то тогда вы имеете искушение быть в компромиссе. Yes, God wants every person healed, Ну да, Бог хочет, чтобы каждый исцелился, but sometimes но иногда there's a reason. есть причины. I don't believe that. Я в это не верю. If there is a reason sometimes, Если иногда какие-то есть причины, the reason is in us, причина, она в нас тогда. not in God, Не в Боге, not in the sick, не в болеющем, not in the person, не в этом человеке, не в болезни, but in the representative но в представителе, of Jesus. представителе Иисуса. That we fail И мы терпим to неудачу maintain our position in в Christ. том, чтобы соблюдать нашу позицию во Христе. When that И happens, когда это происходит, we tend to not have power. но мы искушаемы, чтобы не иметь силу. When a person doesn't have power, И когда у человека нет силы, they go from one ditch to the other то они ditch. начинают с одной крайности ходить в другую крайность. And they start making power unnecessary. И они начинают unnecessary. Unnecessary. Они начинают говорить, что сила не важна. And they move toward knowledge or academics. И они двигаются в сторону знания академических познаний. And they start giving excuses. И они начинают делать такие оправдания. And they try to make it sound spiritual. И пытаются сделать это очень духовным. There is no way to make failure spiritual. Нет никакого пути, как вы можете неудачу сделать духовной.
not whenever we are commanded to have victory. Не тогда, когда нам было повелено иметь победу. We cannot simply say, oh, well, I tried. Мы не можем сказать так вот, ну, я же попытался. That doesn't help the family with the dead child. Это не помогает семье с мертвым ребенком. We have to realize Нам нужно осознать, that we represent God. что мы представляем Бога. This is the hardest job in the world И это самая тяжелая работа во всем мире. and the easiest. И самая легкая. It's the hardest Она тяжелая, because it's not like being an ambassador for a country. потому что это не точно так же, как быть послом от какой-то страны. An ambassador for a country Потому что посол страны represents humans. представляет человечество. He knows they're going to make mistakes, И он знает, что он будет делать ошибки. and he can talk about his government И он может говорить о своем правительстве. and try to bridge between two different governments. И они пытаются сделать мосты между двумя правительствами. We're not like that. Мы не такие. We're not bridging two different governments. Мы не пытаемся два разных правительства соединить вместе. We're not trying to get two different governments to join hands. Мы не пытаемся двух разных правительств привести в рукопожатие. We are here Мы здесь, in the kingdom of light в Царстве Света, to eliminate the kingdom of darkness. для того, чтобы минимизировать и просвещать Царство Тьмы. Not to maintain peace with it. Не для того, чтобы сохранять мир с тем Царством. There can be no peaceful coexistence Не может никакого быть мирного сосуществования between the kingdom of light между Царством Света and the kingdom of и darkness. Царством Тьмы. Everywhere we see darkness, Везде, где мы видим тьму, we must rally мы должны против этого стать, and mobilize мобилизироваться and attack the darkness. и атаковать эту темноту. Now we must do it through the Spirit. И мы должны это делать через Дух. Your flesh, Ваша плоть, your physical being, ваше физическое существо cannot destroy darkness. не может разрушить тьму. So Поэтому we have to use spiritual нам weapons, нужно использовать духовное оружие. which the Apostle Paul tells И us апостол Павел, он рассказывает нам, that our weapons что наше оружие, are not carnal, они не плотские, not natural, они не естественные, but mighty through God. но они могущественные Богом. As representatives of God, И мы, как представители Бога, we are expected мы ожидаем, to represent Him accurately. мы хотим представлять Его очень точно. We cannot make excuse. Мы не можем делать какие-то оправдания. God said Бог сказал through His Son Jesus, через своего Сына Иисуса: be perfect будьте совершенными, as your heavenly Father is как perfect. ваш Отец на небесах. But yet no one would say, I'm perfect. Но никто не может сказать: я совершенен. And I understand И that я это понимаю. because in many ways we make mistakes. Потому что всевозможным образом мы делаем ошибки. But if you study the Bible, Но если вы будете изучать Библию, the word perfect слово «совершенный» used for us используется для нас. does not mean without fault. Это не значит, что мы не можем потерпеть чем-то неудачу. It means to have a constant progression toward God. Это значит, что мы должны иметь постоянную прогрессию к Богу. It means to be on fire for God. Это значит постоянно быть в огне для Бога. It means to love God with all your heart, mind, soul, and strength. Это значит любить Бога со всей своей силой, крепостью и могуществом. The Bible says that Abraham И в Библии сказано, что Авраам, walked upright and perfect before God. он ходил и был праведным пред Богом. And yet Abraham made И mistakes. несмотря на это, Авраам делал ошибки. It said that David И сказано, Давид was a person whose heart был was perfect. человек по сердцу Божьему. And yet David made a lot of И mistakes. несмотря на это, Давид делал много ошибок. So being perfect Поэтому быть совершенным, doesn't mean not to make a это mistake. не значит не делать ошибки. If you show me a person Если вы мне покажете человека, that doesn't make mistakes, который не делает ошибки, I will show you a person я покажу вам человека, that is doing nothing. который ничего не делает. Amen? Аминь. The key Ключ is to move forward, двигаться дальше, to recognize чтобы понять, if you make a mistake, если вы сделали ошибку, it's a learning experience. то это обучающий опыт.
It's okay to make a mistake. Нормально с тем, что вы делаете It's ошибки. not okay Ненормально to keep making the same mistake. продолжать делать одну и ту же ошибку. Amen? Аминь. You learn. Вы учитесь, вы должны научиться. You adjust. Вы меняете, But you keep moving forward. но вы продолжаете идти вперед. When you do that, Когда вы это делаете, your heart is perfect toward God. то ваше сердце, оно совершенно по отношению к Богу. When I first started, Когда я только начал, went to a hospital и я поехал в больницу, to pray for a man, я молился за человека, and we believed we won the battle. и мы верили в то, что мы победили эту битву. Went home, Я поехал домой, and just a couple of hours later, и через несколько часов I got a phone call. мне позвонили, They said the man's dead. и они сказали, этот человек умер. I was devastated. Я был просто ошеломлен. I didn't understand it. Я не понимал этого. I went for a walk, Я пошел пройтись, prayed, молиться, and heard nothing. и ничего не слышал. I kept asking God, Я продолжал спрашивать у Бога, why? почему? What happened? Что произошло? No answer. Не было никакого ответа. For a period of time, На какой-то период, в течение периода времени, I didn't pray for anybody. я ни за кого не молился. I didn't go to the hospital to pray. После этого я не хотел ехать в больницу. I just stopped. Я просто перестал I kept это studying. делать. Я продолжал изучать. I read the Bible, Я читал Библию. but every time I read it, Но всякий раз, когда я ее читал, that failure was in the back of my mind. вот эта вот неудача, она была там у меня в уме. I didn't know if I would ever start again. Я не знал вообще, смогу ли я опять начать это делать. This was a period of time, И это был какой-то период времени, over a month, где-то в течение месяца, that I just did nothing but study. где я не делал ничего, кроме того, что просто я изучал. And then one day, И потом в один день God didn't, He didn't answer my questions. Бог не ответил на мой вопрос, But what He said was, но вот что Он сказал. how long are you going to be like this? А насколько долго ты собираешься оставаться так, в таком состоянии? I said, God, I don't know. Я сказал, Бог, я не знаю. I don't know what to do. Я не знаю, что делать. It didn't work. Это не сработало. I can't keep doing it if it doesn't work. Я не могу продолжать это делать, если это не работает. He said, Он сказал, does that change the command for you to lay hands on the sick? это что, поменяло повеление, которое относится к тебе, возлагать руки на больных? I said, no, the command is still there. Я сказал, нет, повеление все еще там. He said, your failure Он сказал, твоя неудача did not change my command. не поменяла моего повеления. He said, while you're like this, Пока ты такой, он сказал, how many more people will die? сколько еще людей умрут? He said, И он сказал, when you were praying for people, когда ты молишься за людей, most got healed. большинство из них исцеляются. And one person dies, И один человек умер, and you stop. и ты перестал. But if you hadn't prayed for any of those people, Но если бы ты не молился никого из тех людей, they would have all died. то они бы все умерли. So how many people have to die Поэтому сколько много еще людей должно умереть before you go back and do what I told до you того, to do? как ты вернешься и начнешь делать то, что я тебе уже сказал делать. I said, okay. Я сказал, хорошо. So I began praying for people again. Поэтому я опять начал молиться за людей. He still hadn't answered me Опять-таки, он не ответил мне about why the man died. в отношении того, почему этот человек умер. But there were some things I knew Но было что-то уже, что я знал, that I will find out, что я найду, узнаю это. some things I won't find out А что-то я не узнаю. until maybe I stand face to face Может with him. быть, пока я не стану лицом к лицом с ним. But a soldier Но солдат, doesn't stand around он не стоит без дела, until he gets every answer. пока не получит ответ He obeys his commander's command. на всякий вопрос. Он исполняет приказ своего командира. We used to say Мы раньше говорили in the military, в армии, if someone said, what is this mission going to be? если кто-то спрашивал, какое задание, I don't know. я не знаю. Well, how do we find out? Ну а как нам узнать? I don't know. Я не знаю. That's above my pay grade. Это больше моих полномочий. That's above my rank. Это больше моего ранга.
If they want me to know, they'll tell me. Если бы они хотели, чтобы я знал, они мне об этом сказали бы. If I need to know, they will tell me. И если мне нужно будет это знать, они мне дадут знать. If I don't need to know, Если мне это не надо знать, why would they burden me with extra information? то зачем им загружать меня еще больше информации? The job of the soldier is to do the command. Потому что работа солдата — исполнять приказ. So I began praying for the sick. Поэтому я начал дальше молиться за больных. Some people called me, Некоторые люди, они звали меня, asked me to go across the United States, просили меня ехать на другую сторону Соединенных Штатов, teach healing to them. учить исцеление. But now understand, Но теперь поймите, that didn't change my feelings. это не изменило моих чувств. I was still depressed. Я все равно еще оставался под давлением депрессии. I had started praying for people. Я начал молиться за людей, They were getting healed, и они начали исцеляться, but it still bothered me но все равно это беспокоило меня еще. because that man was buried Потому что того человека похоронили, and I didn't have an answer. и у меня не было ответа на это. But as a good soldier, Но как хороший солдат, I went back to doing my job. я просто вернулся и продолжал делать свою работу. So I went to this city. И я поехал в тот город, I taught every night и каждый вечер я учил. for 6 weeks. На протяжении 6 недель. And as I was teaching, И пока я учил, I didn't know what else to do but tell them the whole truth. я не знал ничего, что еще можно делать, кроме того, чтобы рассказывать им всю истину. Somebody asked me a question. И кто-то задал мне вопрос. What if they don't get healed? А что, если они не исцелятся? What if they die? А что, если они умрут? I could have stood up there, Я мог там стоять acted like I knew everything, и вести себя так, как будто я все знаю. and told them, И я сказал им. oh, that won't happen. И сказать им, но этого не произойдет. Don't worry about that. Не волнуйтесь об этом. But it was still in my head. Но все равно это оставалось еще у меня в голове. And so I just told them, Поэтому я просто им сказал, that's probably going to happen. скорее всего, это может произойти. And then I told them my story. И потом я рассказал им свою историю. And when you tell people И когда вы рассказываете людям that you're teaching, то, чему вы учите. see, people expect, if you're the teacher, Видите, люди, они ожидают, если вы учитель, to have all the answers, что у вас будут все ответы. to always win. Что вы всегда будете в выигрыше. So when you tell them, Поэтому, когда вы им говорите, I don't have all the answers, что у меня нет всех ответов, I don't always и win, я не всегда побеждаю, you know, то вы знаете, some people are going to lose heart некоторые люди, они потеряют and quit. свое сердце в этом и перестанут это делать. They're going to say, Они скажут, well, if he can't get но it если done, он не может этого сделать, how can I get it done? как я могу это сделать? He knows more than I do. Он же знает больше, чем я знаю. He's got more experience than У I него do. есть больше опыта, чем у меня. So I might as well not even try. Поэтому мне даже не надо пытаться это делать. That's how people think. Это то, как думают люди. But I had to tell them the truth. Но мне нужно было рассказывать им истину. And I told them И я сказал им, a little over a month ago, где-то месяц назад I prayed for a man я помолился за человека, and he died. и он умер. And I don't know why. И я не знаю почему. I don't know what was wrong. Я не знаю, что было не так. I assume Я себе так думаю, the failure is on my part. что неудача это на моей части, от моей стороны, God hadn't changed. потому что Бог не поменялся, His word hasn't Его changed. слово не поменялось, He's still all powerful. Он все еще всемогущий. I don't think it was the man's fault. Теперь я не думаю, что это было виной этого человека, He was already in a coma. потому что он уже был в коме тогда. And I don't think he could stop God. Я не думаю, что он мог бы остановить Бога. So it had to be me. Поэтому, скорее всего, это я. And I said, but I don't know what it was. И я сказал, но я не знаю, из-за чего это I don't know было. what the answer Я не знаю этого ответа. is why he died. Почему он умер? And while I was talking to the people, И пока я разговаривал и говорил к людям, God spoke to me Бог проговорил мне. and told me the answer. И Он сказал мне ответ. That is the worst time for God to talk to you, Это самое худшее время, когда Бог может говорить к вам. is while you're preaching. Пока вы проповедуете. Because you want to stop Потому что вы хотите остановиться and just talk to him, и просто начать говорить с Ним. especially when he's answering a question Особенно, когда Он отвечает на ваш вопрос, that you've had for a long time. который у вас был уже на протяжении долгого времени.
You want to stop Вы хотите остановить все and just say, wait, и сказать, подождите, God's talking. Бог говорит. And the people would look. И люди начали бы так смотреть. Well, while I was saying that, God was talking. И пока я им рассказывала это, Бог начал проговаривать мне. And I didn't even think about the people there. И я даже не думала о людях, которые там были. I just stopped. Я просто остановился I said, oh, Lord, и сказала, Господь, He just told me the answer. Он только что мне сказал ответ. And it was funny to watch the people И было так весело наблюдать за людьми, because they were looking around. потому что они смотрели вокруг. And I said, А я говорил. they're like, well, what is it? What's the answer? И они такие, что за ответ, что за ответ? I said, He said, И я сказал, Он сказал, I prayed for the sick. что я молюсь за больных, When the sick died, и если больной умирает, I shouldn't have quit. я не должен переставать. I should have shifted gears. Shifted gears. Мне просто нужно поменять передачи And raise the dead. и воскрешать мертвых. But I didn't. Amen. Аминь. But see, for me, И для меня, I didn't have anybody to teach me this. у меня не было никого, кто бы мог меня научить этому. I was learning the truth, Я научился истине, and then the man died. и потом человек умер, I didn't expect that. и я этого не ожидал. You pray for the sick, Вы молитесь за больных, you expect them to get well. вы ожидаете, что они будут здоровыми. When he died, Когда он умер, it shook me up. это меня потрясло. But it shouldn't. Но это не должно было. When he died, Когда он умер, not one scripture in the Bible changed. ни одно место из Писания не поменялось. It still said the same thing it did before. Оно и также все места Писания говорят то же самое, что и говорили до этого. That means that we have to be able to look at the Word of God. Это значит, что мы должны иметь способность смотреть на Слово Божье, No matter what the situation is. независимо от того, какая ситуация. If we believe the Word, И если мы верим Слову, the Bible says Библия говорит, that we must look at the unseen things. что мы должны смотреть на невидимые вещи. How do you look at А unseen как вы things? смотрите на невидимые вещи? Let me ask you. Давайте я вам задам вопрос. You're going to build a house. Если вы хотите построить дом, You got the idea. у вас есть идея, You got the blueprints. у вас есть все схемы, You're ready to start building. вы готовы начать это делать, You already see it. вы уже видите его. You see the unseen thing. Вы видите невидимую вещь. But how do you see the unseen Но thing? как вы видите невидимую вещь? By looking at the blueprint. Тем, что вы смотрите на эти схемы. That blueprint Вот эти схемы is just ink on paper. — это просто чернила на бумаге. And yet you can look И at it несмотря на это, вы можете посмотреть на and you них, can see it. и вы можете это все видеть. What are you doing? Что вы делаете? You're looking Вы смотрите at the unseen. на невидимое. And if we look at the unseen, И если мы смотрим на невидимое, then what is seen то тогда то, что видимое, will change to match the unseen. поменяется, чтобы соответствовать этому невидимому. If you look at what you can see, И если вы смотрите на то, что вы можете видеть, what you can see will never То, что- change. It will never change. то, что вы видите, это не поменяется. But if you look at what you can't see, Но если вы смотрите на то, что вы не можете видеть, then what you can see will change. тогда то, на что вы смотрите, это видно, поменяется. So let me ask you something. Поэтому давайте я вам задам вопрос. What do you see? Что вы видите? Do you see you Вы видите себя, laying hands on the sick возлагающим руки на больных, and them being healed? и они исцеляются? Or do you see sick people Или вы видите больных людей, and you think, и вы думаете, oh God, do something? о, Бог, сделай что-то? Because if you think, oh God, do something, Потому что если вы думаете, о, Бог, сделай что-то, those people won't get well. тогда те люди, они не станут здоровыми. Because God didn't say, Потому что Бог не сказал, ask me to do something. просите меня сделать что-то. He said, I'm in you. Он сказал, я в вас. You do something. Вы сделаете что-то. So you have to believe Поэтому вам нужно that поверить, Christ in you что Христос в вас. is their hope of Это glory. их упование славы. Their hope Это их упование, that God will show up. которое Бог, что Бог, Он проявит себя. So you have to see you. Поэтому вам нужно видеть себя. Years ago, Годы назад T.L. Osborne Тил Осборн, was talking to some of us. он разговаривал с нами, And he said, и он сказал, he went to a camp meeting. он поехал на служение, And there was a woman preacher. и там была женщина-проповедник. And she preached a sermon that he has never forgotten. И она проповедовала такое послание, которое он никогда не забыл. And that sermon was called,
И это послание называлось You must see Jesus. «Ты должен видеть Иисуса». He said she taught you must see Jesus 3 ways. Он рассказывал, она учила, что ты должен видеть Иисуса 3 путями. She said first, Она сказала, первое, you must see Jesus in the Bible. ты должен видеть Иисуса в Библии. Second, Второе, you must see Jesus ты должен видеть Иисуса in a person в человеке, so that you can see how Jesus lives his life through a person. чтобы ты видел, как Иисус живет свою жизнь через этого человека. And then she said, И потом она сказала, you must see ты Jesus должен видеть Иисуса in yourself. в себе. That's the answer. Вот ответ. That's why God put things together the way he did. Вот почему Бог сотворил и соединил все так, как Он это сделал. He gave us the Word of God Он дал нам Слово Божье, so that we can see Jesus in his purity. чтобы мы могли видеть Иисуса в Его чистоте. This is Jesus how he wants to live. Это Иисус, как Он хочет, чтобы мы жили. And you see how he lived. И вы видите, как Он жил. He healed them all. Он исцелял их всех. He went about doing good, Он ходил и благотворил, healing all that were oppressed исцеляя of the devil. всех обладаемых дьяволом. That's what he wants to do. Это то, что Он хочет делать. And then you must see Jesus in a man. И потом вы должны видеть Иисуса в человеке. You must see Jesus in a person Вы видеть должны Иисуса в личности, so that you can say, чтобы вы могли сказать, that's how Jesus lives his life through someone. вот как Иисус живет свою жизнь через кого-то. But then you have to remember, Но потому нужно помнить, that person, что этот человек as much as God is using them, точно так же, как Бог использует его, may still be limiting Jesus может все еще ограничивать Иисуса. because few people Потому что только несколько людей truly let Jesus be Jesus. действительно позволяет Иисусу оставаться Иисусом. But they hold him back Но они удерживают его by what they believe, тем, во что они верят, by their fear их страхами, of stepping out, их страхами не сделать шаг вперед. which is usually the fear of failure. И это обычно страх потерпеть неудачу. They're afraid if they step out, they will fail. Они боятся, что если они выступят вперед, они потерпят неудачу. So they keep Jesus Поэтому inside. они удерживают Иисуса внутри. And they don't let him be И himself. они не позволяют Ему быть тем, кто Он есть. So you can watch a person, Поэтому вы можете наблюдать за человеком, but never limit Jesus to that person. но никогда не ограничивайте Иисуса этим человеком. And then you have to say, И тогда вам нужно будет сказать, if God can use them, если Бог может использовать их, he can use Он me. может использовать меня. And you have to see Jesus И вам in нужно yourself. видеть Иисуса в себе. And when you start to see И Jesus когда in вы yourself, начинаете видеть Иисуса в себе, then you take a back seat to то Jesus. тогда вы беретесь и садитесь в Иисуса. You decrease. Вы уменьшаетесь, He increases. а Он умножается. And it's no longer you that live, but Christ who И lives in теперь you. уже не вы живете, но Христос живет в вас. Not just Jesus. Не только Иисус. You understand? Вы понимаете, You have to understand вы должны понять, it is Christ who lives in you. что это Христос, кто живет в вас. Not just Jesus. Не просто Иисус. This is where the church is messed up. Это там, где церковь, она все запутала. We have told people, Мы говорили людям, just accept Jesus. просто примите Иисуса. And because we've just accepted Jesus, И из-за того, что мы просто приняли Иисуса, we keep trying to call down power мы пытались все время призывать силу. because we let Jesus in our heart, Потому что мы позволили Иисусу войти в наше сердце, but we didn't let Christ но мы не into us. позволили Христу там быть. And so we still think, Поэтому мы продолжали думать. while we have Jesus, У нас есть Иисус, we still need the anointing. но нам все еще нужно помазание. I've got Jesus, У меня есть Иисус, but I don't have the но у anointing. меня нету помазания. So I need the anointing Поэтому to мне come. надо помазание, чтобы оно пришло. The Bible doesn't say to Библия accept не Jesus. говорит принять It Иисуса. doesn't say that it's no longer you that live, Она не говорит, что больше не вы that живете, it's Jesus who lives in что you. это Иисус живет в вас. It doesn't say Это that. не сказано там это. It says it's no Там longer you that сказано, live, это больше не вы живете, but Christ, но Христос, the anointed one, помазанный, lives in you. живет в вас. And if the anointed И one lives in если you, помазанный живет в вас, then the anointing is тогда present in you. помазание, оно присутствует в вас. And you don't have to call И вам anything не down нужно призывать ничего, because His presence потому что Его is the присутствие presence of – power. это присутствие силы. His presence Его is присутствие the presence of – это compassion. присутствие сострадания. His presence Его is the присутствие presence of – faith. это присутствие веры. His presence Его is присутствие the presence of love. – это присутствие
отсутствие любви. And when you have these И things, когда есть у вас эти вещи, you have God. у вас есть Бог. And when you have И God, когда у вас есть Бог, you don't need то вам anything не else to нужно come down. ничего, чтобы еще что-то сходило. You need to walk in what Вам you нужно have. ходить в том, что у вас есть. It's no longer you И that это live, больше не вы живете, but Christ who но lives in you. Христос живет в вас и через вас. anointed one of God. Помазанный Божий. And it's Christ И это Христос and His и anointing Его помазание, that breaks the yoke которые сломают off of the всякое shoulders of the ярмо weak. над плечами всех слабых. takes the yoke Они убирают всякое off ярмо the shoulders of the sick с плеч больных and brings the power of God. и приносят силу Божью. What you have in you То, что у вас есть, is enough достаточно, to change this world. чтобы поменять этот мир. Here's the thing. И вот что. You've got enough power. У вас есть достаточно силы. You just may not have enough time У вас может быть недостаточно to времени, do it all by yourself. чтобы сделать это все самим по себе. This is the reality И это реальность, that I learned которой я научился about 20 years ago. где-то 20 лет назад. Because I remember Потому что я помню, I had to find out мне нужно было узнать, that I couldn't do it all. что я не могу это все сам сделать. So I had to share it with bigger Поэтому crowds. мне нужно делиться этим с большими людьми. I had seen God raise the dead. И я видел, как Бог поднимает мертвых. I had seen God do amazing И things. я видел, как Бог делает удивительные вещи. I had seen the sick healed, Я видел, как больные исцеляются. and it was awesome. И это было превосходно. And it was fun. И это было весело. But it wasn't about fun. Но это было не о веселье. It was about bringing the truth to people. Это было о том, чтобы принести истину людям. And I knew there were people И я знал, что есть люди, that would never hear me. которые никогда меня не услышат. People Люди, that I would never meet которых я никогда не встречу. that needed this truth. Но которым нужна эта истина. So I decided Поэтому я приняла решение to share this truth. делиться этой истиной. And I have gone around the world, И я по всему миру езжу. 40 some odd countries now, Уже больше 40 стран. sharing this truth. И я делюсь этой истиной. One morning, С утра, однажды, I'd already been praying for people and seeing results. я молился за людей и видел результаты. But one morning, Но однажды утром, before I was preaching openly, that nobody knew me, еще тогда меня не знали, я еще не проповедовал тогда. nobody was calling me to preach. Никто меня не звал, чтобы я проповедовал у них. All I could do is go to the mall, И все, что я мог сделать, это просто идти в магазин look for sick people, и искать больных людей, pray for them and set them free, молиться за них, освобождать их, go to the hospital, идти в больницу, pray for people in the hospital. молиться за людей в больнице. The church I was going to И церковь, в которую я ходил, wouldn't let me pray for people, она не хотела мне позволить молиться за людей. so I had to go out on the street. Поэтому мне нужно было выходить на улицы. And one morning, И однажды с утра, just about sunrise, где-то вот перед восходом солнца, I got up out of bed, я встал с кровати. and it was like a dream or like a vision. Это было как продолжение сна или видение. But I was physically up. Но я уже встал физически. But where I was at Но там, где я находился, wasn't real to было me. для меня нереальным. But I got out of bed, Но я встал с кровати, and when I got out of и bed, когда я встал с кровати, it woke my wife up. я свою жену разбудил. My daughters were still living at home. Моя дочь еще, она с нами жила дома. And as I got up, I got dressed. И когда я встал, я оделся. But my wife said she was watching me. Но моя жена сказала, она наблюдала за мной. And there was something strange И было что-то странное, because I wasn't acting normal. потому что я нормально себя не вел. So I got dressed, Поэтому я оделся walked to the front door. и пошел к двери пошел. I could see the house. И я мог видеть дом, I could see the door. я мог видеть там, где дверь находится. But I didn't see my wife or Но my я не children. видел мою жену, я не видел моих детей. I didn't see them moving at all. Я вообще не видел, как они там ходят, двигаются. And so I walked to the front door. Поэтому я пошел к двери, I unlocked it к выходу, открыл ее. and stepped out into my front yard. И я вышел к себе во двор. I lived outside the city. Я жил за городом, There were houses close by. и там дома были рядом. But right next to me И прямо около моего дома was a small open lot.
Там было такое небольшое место открытое. big enough for a house, Достаточно, чтобы там дом построить, but without anything there. но там ничего не было And в when I тот walked момент. out the door, И когда я вышел во двор, it was like I walked into a bubble. это такое впечатление, как будто я вышел в пузырь. It was like there was no fresh air. Как будто там не было никакого свежего воздуха. And when I walked out the door, И когда я вышел из двери, there were people там были люди. sitting on my lawn. Они сидели там у меня во дворе. And they were dressed И они были одеты with every kind of clothing с разными одеждами. from every country in the world. Разнообразные одежды с разных стран мира. And as they sat, И когда они сидели, I could hardly breathe я практически не мог дышать. because the flesh И люди там сидели in my yard в моем дворе. and the field next to it, И поле, которое было там недалеко, they covered it. было покрыто и поле, и There во was дворе, not- и в поле. There was not one open space. Вообще не было никакого открытого места, где бы их не было. And there was a road in front of my house И была дорога перед моим домом, that went and made a turn around the corner. которая была перед моим домом, и недалеко от дома она заворачивала. And as I stepped out into this group of people, И когда я вступил в эту группу людей, которые там сидели, I could see them. я мог их видеть. Many were crying. Многие из них плакали. You could tell they were hurting. Вы могли сказать, что им было больно, You could tell they were sick. что они были больны. You could see the disease on Вы their face. могли видеть все эти болезни у них на лицах. And it was horrible. И это было ужасно. And I walked out into the crowd. И я вошел в эту толпу людей. They were all sitting. И они все сидели. And so I was stepping around И them, я пытался переступить через них, trying not to step on them. пытаясь не наступить на них. And as I went around them, И когда я пытался обойти, they would grab my arm они бы хватались за мою руку, and grab my hand, они хватались put it on them, за мои кисти и would на grab my себя, hand. и на себя they would клали, kiss my hand, целовали руки. and I stepped through. И я пытался там пройти. And as I stepped through the crowd, И когда я проходил через эту толпу, I would pat them я им как бы делал and по tell them, голове, it's going to be okay. говорил, все хорошо It's будет, going to be all right. все будет хорошо. But I didn't know Но я не знал, if it was going to be all right. будет ли хорошо. I was just trying to comfort Я them. просто пытался их утешить. And as I was standing there, И когда я там стоял, my wife and my children моя жена и мои дети, were watching me. они наблюдали за мной. I didn't even see them. Я даже не видел их. They didn't see the people. Они не видели всех этих They людей. just saw me Они просто видели меня. in the front yard Там, где я во дворе. doing this Я делаю вот это, and moving around. вот так вот. And they couldn't see what I was touching. Похлопываю что-то, чего они не видят. My wife thought I had lost my mind. И моя жена подумала, что я сошел с ума. But that was the day I found it. Но это был день, который я узнал. As I was standing there, Когда я там стоял, ambulance там была скорая помощь. would back around the corner Она выезжала из этого угла дороги. and back up to my yard. И она приехала к моему дому, к моему двору. And it was very quick, like an emergency. И это было очень быстро, что была скорая помощь нужна And была. as soon as they put the car in park, И как только они припарковались, they would jump out, они оттуда выбежали, open the back of the ambulance, они открыли машину, and they would pull out a stretcher и они вытащили оттуда носилки. and lay it on the side of the road. И они их положили на дороге. And then they would jump back in the ambulance И потом они обратно в эту скорую помощь and go прыгнули speeding off. и на скорости уехали. And as soon as one left, И как только уехала одна скорая помощь, Another would come приехала in. другая скорая помощь. and do the same И thing. они сделали то же And it самое. would leave, И она уезжала, and another и came in. другая приезжала. And people were lined up И люди там лежали along the road по всей дороге on stretchers. на этих носилках. And so I started moving toward the stretchers. И я начал двигаться к этим носилкам. And when I got near the И road, когда я уже приблизился к дороге, I saw this man, я увидел этого человека. like a man I had seen in pictures before. Человека, которого я видел на картинках раньше. He seemed like a man that would be from India. И он так выглядел, как человек, которого я видел раньше. Он выглядел с картинок, как из Индии. And he was on a little
board, a little И platform он был на такой небольшой платформе, на небольшой доске, that had wheels on the bottom. на которой там были колесики. And I noticed he had no И я legs. заметила, что у него не было ног. And he had these like wood blocks И у него были такие деревянные накладки, that he used to pull которые он himself forward. использовал для того, чтобы отталкиваться и передвигаться. And he would pull himself forward, И он себя подтягивал, and then he reached back. и потом он что-то хотел взять там And сзади. he grabbed a bag, a sack, И у a него там сумка была. like a burlap sack. И у него там такой, как мешок был. And he pulled it. И он его за собой тянул. And then he did it again. И потом опять он подтягивался, двигался, и опять он за собой эту сумку And he was передвигал. only moving about this far every time. И каждый раз, вот на такое только расстояние он мог And передвигаться. I saw him moving forward. И я увидел, как он передвигается. So I went to him И я пошел к нему навстречу. because I knew he was trying to get to Потому me. что я знал, что он пытается ко мне добраться. And I didn't want him struggling. И я не хотела, чтобы он все время переживал это. So I went to him. И я пошел к нему. And I don't remember saying, И я не помню, как говорил, but it was like I was telling him, но такое впечатление, как будто я это говорил ему. it's going to be okay. Что все будет хорошо. It's going to be all right. Все будет хорошо. And he said no. И он сказал нет. It's like he pushed my hands away. Это такое впечатление, как будто он руки мои толкнул, And he pointed to the sack. и он показал туда. And when he brought the sack up, И когда он показал на мешок и его вытащил, he opened the sack. он открыл его, And in the sack и там в этом мешке was his wife's dead body. было мертвое тело его жены. He wasn't there to get legs. Он там не пришел для того, чтобы получить себе He ноги. wasn't thinking about himself. Он не думал о себе. He wanted his wife back. Он хотел свою жену обратно. And I remember it broke my heart И я помню, как это разбило мое сердце. because he wasn't even thinking about himself. Это сокрушило мое сердце, потому что он даже о себе не думал. And I turned to look back at the crowd. И я обратно повернулся, чтобы посмотреть на толпу всех этих людей. And I couldn't breathe. И я не мог дышать. And I'm crying. И я плакал. And I just started telling Jesus, И я начал просто говорить Иисусу: I can't do this. я не могу это I сделать. can't reach all these people. Я не могу достигнуть всех этих людей. I can't get to them all. Я не могу к ним всем приехать. They'll die before I get there. Они умрут еще до того, как я туда приеду. And I'll never forget it. И я никогда не забуду. Because it was one of the first times that I heard Jesus speak. Потому что это был один из первых раз, когда я услышала, что Иисус проговорил. And it was as if he was standing behind me. И это было такое впечатление, как будто он стоял прямо за мной. As if he leaned over my shoulder Как будто он ко мне прильнул к моему плечу. and whispered in my ear, И он прошептал это в мое ухо. now you know Теперь ты знаешь, why I ordained the 12. почему я подготовил 12. Now you know Теперь ты знаешь, why I ordained the 70. почему я подготовил 70. Because I couldn't reach all the Потому что people. я не мог достигнуть всех людей. And I wanted to help them all. А я хотел помочь им всем. So I had to enlist an army. Поэтому мне нужно было поднять армию. But now Но теперь the army армия won't go. не пойдет. The army won't reach. Армия не будет достигать. And I began crying. И я начал плакать. And all of a sudden, И вдруг внезапно it was over. все закончилось. And I was standing in my front yard. И я просто заметил, как я стою просто в своем дворе, No one there. и никого там больше уже не было. And I turned to walk back to my house. И я пошел обратно идти к себе в дом. My wife and children were standing there looking Моя at me. жена и дети, они там стояли и смотрели на меня. And they were asking me what was going И on. они спрашивали меня, что произошло. But I was crying so Но я hard, так тяжело плакал, I couldn't catch my breath. что я не мог просто ничего сказать. About 5 years later, Где-то через 5 лет, about a year after that incident, где-то через год после этого случая, we began traveling мы начали ездить. because I knew I couldn't stay home and do nothing. Потому что я знал, что я не могу просто оставаться дома и ничего не делать. Nobody was asking me to preach. Никто меня не просил проповедовать. I didn't know how to start something. Я не знал, как начать что-то. I hadn't been through Bible school. Я не закончил библейскую школу. I hadn't had anybody train me. Не было никого, кто подготовил бы меня. So I didn't know what to do. Поэтому я не знал, что делать. But a friend Но друг said, what you need сказал, то, что тебе нужно. is a website. Это страничка, веб-сайт. Okay. Хорошо.
I said, I don't know anything about them. Он говорит, я ничего не знаю о сайтах. He said, I'll build you one. И он говорит, я для тебя сделаю такое. And literally, И просто буквально in a couple of hours, за несколько часов he had put up a website. он сделал для меня сайт. Very simple. Очень простой. He said, how do you want the people to contact you? Он говорит, как ты хочешь, чтобы люди с тобой контактировали? I said, put my phone number Я on. сказала, по номеру телефона. He said, I don't think you want to do that. Он говорит, ты, наверное, все-таки не хочешь этого делать. He said, this phone number will go around the world. Потому что этот номер по всему миру разойдется. I said, I don't care. А я ему говорю, а мне все равно. People that need me need to get a hold of me. Люди, которым я нуждаюсь, они могут до меня добраться, дозвониться. So he put my personal cell phone Поэтому он мой личный номер мобильного телефона туда on the website. поместил на этот сайт. It was the first cell phone I ever got. Это вообще был первый мобильный телефон, который у меня когда-либо был. It was a flip phone. И это он еще и раскрывался жабкой. And within about an hour and a half, И где-то через 1,5 часа a call came in. мне позвонили. And they said, И они сказали, would you come here вы можете сюда приехать and teach us about healing? и научить нас об исцелении. Yeah, the only reason they knew И одна причина, по которой они знали, was because of the name John G. Lake. это из-за имени, которое там было, Джон Джи Лейк. We've never tried to exalt him. Мы никогда не пытались его превознести. It's just to let people know Это просто позволило людям знать, that we're connected. что мы соединены с этим служением, He had mighty miracles, что у него были могущественные чудеса, and we learned his teaching. и мы научились его учению. And so they called us. Поэтому они нам позвонили. I could tell you a much longer story about it, but it was amazing. Я могу вам рассказать эту всю историю и сделать ее намного длиннее, она очень удивительная. But I ended up going Но в конце to this концов я поехал в то место with my daughter. She traveled с with me. моей дочерью, она со мной ездила. And then we came back to our home. И потом мы вернулись к нам домой. And after that, И после этого a man named Sid Roth человек по имени Сидоров, called us and said, I want you on my television. он позвонил и сказал, я хочу, чтобы вы у меня выступали на телевидении. So he interviewed us. Поэтому он взял у нас интервью. And from that day to this, И с этого дня и по сегодня we've always had invitations. постоянно у нас есть приглашение. I've never had to ask anybody for a place to preach. И мне не нужно было ни у кого спрашивать, могу ли я к вам приехать проповедовать. Now about 4 or 5 years И где-то через 4 или 5 лет after that front yard incident, после вот этого вот случая во дворе, о котором я вам рассказал, I was in Denver, Colorado, я был в Денвере, Колорадо, at a church with there were about 1,400 people there. в церкви, там где-то было 1400 человек. We taught all week on divine И healing. мы на протяжении целой недели учили о божественном исцелении. I'd been teaching it for about 5 years openly. И я открыто уже учила об этом в течение 5 лет. But that night, Но в тот вечер, see, up to that time, видите, до этого времени, when the healing service came, когда исцеление было, I always did all the praying. я всегда молился за всех людей. But that day, Но в тот день God said, Бог сказал, because there were 1,400 потому people, что там было 1400 людей, He said, Он сказал, you've been teaching the people ты учил людей, how to do this. как это делать. And then you undo everything you taught them. И потом ты получается, как бы не делаешь все то, чему ты их научил. I said, how? Я говорю, как? He said, because you don't let them do it. Потому что ты не позволяешь им это делать. You tell them they can do it, Ты им говоришь, что они могут это делать, but then you act like they can't. но потом ты себя ведешь так, как будто они сами не могут это сделать. Like you don't trust them to Как get будто it ты не done. доверяешь им, что они не могут это совершить. Because you do all the praying. Потому что ты делаешь всю молитву. I said, what do I do? А я сказала, хорошо, Господи, что делать? He said, you've taught them. Он говорит, ты научил их, Extend your hands свои руки простри and commission them и дай им повеление. to do this. Делай теперь это. Show them Покажи им and then tell them to и do it. потом скажи им, как делать, Okay. чтобы они это делали. Хорошо. So when we finished teaching, Поэтому, когда мы уже закончили наше обучение, there was a sick person there. там был больной человек, I called them up я его вызвал, and I told them, и я сказала ему, here's how you do this. вот как это нужно делать. I asked the problem. Я спросил, в чем проблема? They told me. Они мне сказали. I said, what can you not do? Я сказал, чего ты не можешь делать с этой проблемой? I've got back problems. Он говорит, у меня проблема со спиной. I can't bend over. Я не могу наклоняться. Okay. Хорошо. It's impossible for you to bend. То есть ты не можешь, для тебя невозможно наклониться. Yes. Да.
Okay. Хорошо. I put my hand on their back. Я поместил свою руку у него на спине. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Back, Спина, be healed. будь исцеленной. Work Работай. in Jesus' Во name. имя Иисуса. Step back. Теперь отойди. Said, now, И я сказала, сейчас. bend over and touch your toes. Давай наклонись и до своих пальцев на ног достань. The man looked at me Человек посмотрел на меня, like I was crazy. как будто я был сумасшедшим. He said, I just told you. Он говорит, я же тебе только что сказал. I can't. Я не могу. I said, Я говорю ему. that was before. Это было раньше. Now it's different. А теперь все по-другому. Touch your toes. Прикоснись своим пальцем на ногах. I can't. Я не могу. I said, do it. Я сказал, делай. Or stay like this the rest of your life. Или оставайся таким до конца своих дней. He said, I got nothing to lose to try. Он говорит, ну, у меня нечего терять, чтобы попробовать. So it wasn't his faith. Поэтому это была не его вера. So he began to bend. И он начал склоняться. And the further he went, И чем глубже он the bigger his склонялся, smile got. тем больше его улыбка была. And then he started going И back потом он and forth начал туда-сюда and moving. двигаться вокруг. And he was completely free. И он полностью был освобожден. And all the people saw it, И все люди это видели, and they got excited. и они все были And воодушевлении. I said, now, А я им сказала, а теперь I've taught you я научил what вас, you need to know и то, что вам нужно знать, to do this. чтобы вы могли вот это How делать. many of you want to do it? Теперь, кто из вас хочет это делать? Most every hand went up. Практически все подняли там I руки. said, okay, Я сказала, хорошо, stand up. встаньте. They stood up. Они встали, And I said, и я сказал, in the name of во Jesus, имя Иисуса, I commission you я даю вам повеление, as a believer я высвобождаю вас как to heal верующих, the sick, исцелять больных, to set the captives free. освобождать пленных. So go Поэтому идите into all the world, по всему миру, disciple all nations, делайте Heal учеников the во sick. всех народах, Raise the dead. исцеляйте больных, воскрешайте Cast out мертвых, devils. изгоняйте бесов. freely you have received, Вы бесплатно приняли, freely give it away. и бесплатно это отдавайте. In Jesus' Во name. имя Иисуса. And they all began clapping. И они все начали хлопать. Then Потом I said, now stand up. потом им я сказал, So they were all standing up. встаньте, они все встали. I said, now, Я who сказал, is sick? теперь, кто больной? And hands went up. И там руки были. I said, I didn't have it organized back И я then. сказала, тогда у меня это все не было I организовано. said, okay, И я говорю, хорошо, you believers, вы верующие. you see these raised Вы hands? видите эти поднятые руки? Those are sick people. Те, которые больные. What do believers do? Что делают верующие? You lay hands on the Вы sick возлагаете руки на больных. and they recover. И они становятся здоровыми. So reach your hands to them. Поэтому возьмите свои руки, прострите к If you're ним. near them, Если вы около них reach over прямо, and touch them. вы можете прикоснуться и возложить свои руки на and них. command them И to be healed. повелевайте им быть здоровыми. And they began doing it. И они начали это делать. And people started taking their crutches И люди начали брать там свои носилки. and waving them. И эти, на куда они, костыли, и махать ими. A couple of people came out of wheelchairs. И несколько людей, они встали из инвалидных And were колясок. walking. И они начали ходить. And the people got so И excited люди настолько возрадовались, because Jesus did it through them. потому что Иисус это сделал через них. They had seen Jesus in the Bible. Они видели Иисуса в Библии. They had seen Jesus Они видели Иисуса in a man. в человеке. And finally they И saw Jesus in наконец-то они themselves. увидели Иисуса в себе. And as that happened, И когда это произошло, people were praying and commanding. люди, они молились, они повелевали. And the roar of the crowd was awesome to hear. И так было прекрасно слышать весь этот звук, который возносился там вот между этими людьми. And as I stood there watching, И когда я смотрела и наблюдал за этим, I was just watching. я просто наблюдал. I wasn't even praying. Я даже не молился. I was just watching Я what was просто happening. наблюдал за тем, что там And as I происходило. stood there, И когда я там стоял, Jesus Иисус, was standing behind me again, Он опять стал около меня. whispered in my ear the second time. И Он второй раз прошептал мне на ухо. And he said, И Он сказал, this is how we're going to do this. вот как мы это сделаем. This is how we're going to get it done. Вот как мы это осуществим. We can do this. Мы можем это сделать. And I started agreeing with him. И я начал соглашаться с We ним. can get it done. Мы можем это сделать. We can do this. Мы можем это We сделать. can reach the people. Мы можем достигать We людей. can go to all the Мы world. можем идти по всему миру. And that day, И в этот день everything changed. все поменялось. And from that day to this, И с этого дня и до этого дня
I've gone around the world. С того дня и по этот день я по всему Teaching миру people езжу и учу людей, how to set captives free. как освобождать пленных. Sid Roth, И Сид Раф, when he interviewed me, когда он брал интервью у меня, he said, он сказал: "Why do you teach people how to do this?" почему ты учишь людей, как это делать? He said, if you didn't teach people how to do it, Он сказал, если бы ты не учил людей, как это делать, if you just told them to get to you and you если бы would ты set просто them free, рассказывал им, чтобы они приходили к тебе, и ты будешь их освобождать, he said, он сказал, you could be the next Benny Hinn. ты бы мог быть следующим Бенихином, You could be the next big name. или ты бы мог быть следующим таким великим именем. He said, you could get rich. Ты можешь стать богатым, он сказал. I said, you don't understand. Я говорю, это ты не понимаешь. I'm not trying to be Benny Hinn. Я не пытаюсь быть Бенихином. God bless him. Господь благословит его. I said, I'm not trying to be the next big name. Я не пытаюсь быть каким-то следующим великим именем. I said, what you don't understand То, что ты не понимаешь. is I have a grave У меня есть могила in a town near where I live. в городе, там, где я живу, недалеко. And in that grave И в этой могиле is the body of my daughter. там тело моей дочери. And there was no man for me. И не было никого тогда для меня. There was no man that I could get to. Нет никакого человека, к которому я мог достигнуть, And because of that, кто бы мог быть около меня. И из-за этого, when my daughter died, I buried her. когда моя дочь умерла, я ее похоронил. I said, I just don't want anybody else to have a grave. Я не хочу, чтобы у кого-то другого была такая могила. Children are supposed to bury their parents. Дети должны хоронить своих родителей. Parents are not supposed to bury their children. Родители не должны хоронить своих детей. I said, I can't keep this to myself. Поэтому я не могу это удерживать только для себя. I have to share it. Мне нужно делиться этим. And Sid Roth said, И Сидоров сказал, so God has called you to raise an army. так что Бог тебя призвал поднять армию. I said, yeah. Я говорю, да. And he said, Он сказал. then I can see an army rising up across, he said, the United States. Он говорит, тогда я могу видеть эту армию, которая будет подниматься в Соединенных Штатах. And to this day, И до этого дня, every time he shows that program, каждый раз, когда он показывает эту программу, people call us, люди звонят нам, but testimonies of people get healed и эти свидетельства людей, которые исцеляются, by watching that program. они просто получают свое исцеление, смотря эту программу. Listen, Послушайте, when I started, когда я начал, I had nothing. у меня вообще ничего не было. I didn't even have a good name. У меня даже не было хорошего имени. I had already mostly ruined my name in that little town. Практически я полностью дискредитировал свое имя вот в том городе, где я был. I had nothing. У меня ничего не было. No money, У меня не было ни денег, nothing. вообще ничего. 4 times. 4 раза. Now, in our 40-year marriage, За 40 лет нашего брака my wife and I мы с женой have lost everything we had. теряли все, что у нас было. 4 different times. 4 различных раза. We had to start over И нам нужно было заново начинать. with literally nothing but the clothes on our back. Практически не имея ничего, кроме одежды, So I know what it's like которая была на нас. Поэтому я знаю, как это. to pray and ask God, Чтобы молиться и просить God, Бога. I got to have food for my kids. Бог, мне нужна еда для моих детей. God, I can't let them go hungry. Бог, я не могу позволить им идти голодными. I'm their father. Я их отец. I got to provide. Мне нужно I обеспечивать. know what that's like. Я знаю, как это выглядит. And that's why today, Вот почему сегодня, yes, we're blessed. да, мы благословлены. Sid Roth said if I did it the other way, I could get rich. Сидоров сказал, что если я бы по-другому это сделал, я бы стал вообще богатым. And we probably could have. И мы могли бы, скорее всего. But we didn't do it the other way. Но мы не сделали по-другому. Because I always know Потому что я всегда знаю, that even whenever I die, что даже когда я умру, even if I die with nothing, что даже если я умру без ничего, I've just broken even. просто я только что... Because that's what I started with. Я просто что без ничего буду, потому что это то, с чем я начал. So it doesn't matter what I have. Поэтому не важно, что у меня есть. But one thing that can never be taken away Но единственное, что от меня никогда нельзя забрать, are the testimonies это свидетельство of the goodness of God. благости Божией. That God has let me see things Что Бог позволил мне видеть вещи, that every Christian ought to see. которые должен видеть каждый христианин. Because every time I hear, Потому что каждый раз, когда я слышу, every time I see something that God does, каждый раз, когда я вижу, когда Бог делает что-то, it draws me closer to Him.
Это привлекает меня ближе к Нему. It makes me know that He is awesome. Это позволяет мне знать, что Он превосходен. And how privileged I am to be a part of what He's doing. И какая большая привилегия у меня быть частью того, что Он делает. Because the only thing that counts Потому что единственное, что считается, is that we do the will of God. это то, что мы исполняем волю Божью. Not that we have a name, Не то, что у нас есть имя, not that we're famous. не то, что мы известны. All that stuff doesn't matter. Все это не важно. What matters То, что важно, is yesterday это вчера, when I started to get in the car когда я начал садиться в машину, and that little girl и эта маленькая девочка, was about to cry. она вот-вот хотела заплакать, And I got out and hugged her. и я вышел и обнял ее. And I got a smile on her face. И я увидел улыбку у нее на лице. And she hugged me so tight. И она меня так крепко она так крепко меня обняла. Because that's like the hug my daughter used to give me. Потому что это как то объятие, которым обнимала меня раньше моя дочка. Before I buried her. До того, как я похоронил ее. That's what is worth. That's the only thing that counts. Вот это что стоит. Is the good that we can do. Это то, что мы можем делать. For people who are hurting. Because that's not God's will. Для людей, которым больно. Потому что это не Божья воля. I am absolutely no different than anyone in this room. Я не отличаюсь ни от кого, ничем в этой комнате. If you're born again and have the Spirit of God, Если вы рождены свыше и в вас Дух Божий, we have exactly the same thing. у нас у всех есть одно и то же. I just got fed up Просто я накормился. with being normal. И мне уже достаточно просто быть нормальным. Я уже по горло сыт этим. I got fed up Я уже по горло сыт with reading a Bible тем, что я читаю Библию, full of miracles, которая полна чудес, but yet living a Christianity that had none. и жить с христианством, в которых нет чудес. And I told my wife, И я сказала своей жене, when I turned 40 years old, когда мне исполнилось 40 лет, and I'm so saddened that I waited that long, и так грустно для меня, что я так долго ждал. but I told my wife, Но я сказала своей жене, I am not going to turn 70. не будет такого, что мне исполнится 70, Sitting on the front porch of my house in a rocking chair, и я буду сидеть просто в кресле у себя во дворе wondering, и думать, what if что если бы я выступил и сделал шаг вперед? What if this book was true? Что если эта книга истина? What if I could have put my hands on a sick Что если я могу возлагать свои руки на больных, and they would have recovered? и они будут здоровыми? What if I could do Что если я могу сделать what this book says I с could do? этой книгой, которая говорит, что я могу делать? I'm not going to turn 70 wondering. Мне не исполнится 70, и я не буду там как-то выяснять это. If it doesn't work, Если она не работает, throw it away. просто выкиньте ее. But if it does, Но если она работает, live it. живите. Live it. Живите. Because it'll be the greatest experience Потому что это будет самый лучший опыт, a human being can have on this который earth. может иметь человек, существо человеческое на этой земле. There is nothing else that comes Нет like it. ничего, что есть больше этого. There's nothing like it. Нет ничего, что похоже на это. There's nothing like watching parents hug their child Нет ничего похожего на то, как видеть, родители обнимают because the child is well. своего ребенка, потому что с ребенком But все the doctor хорошо. said it would die. А доктора сказали, что он умрет. And watching them hug that child. И видеть, как эти родители обнимают своего здорового There's ребенка nothing on теперь. earth like that. Нет ничего на земле похожим на это. We can't let this become a business. Мы не можем позволить этому стать бизнесом. We can't be in the religious business. Мы не можем быть просто в религиозном бизнесе. We are in in our life. В нашей жизни, In our life в нашей жизни, can only be в нашей жизни единственное, что может love быть, God это любить Бога with everything you are со всем тем, кто вы есть, and love your neighbor и любить своего ближнего, as yourself. как самого себя. Love your neighbor Любить своего ближнего, like you're loving God. как ты любишь Бога. Hug your neighbor Обнимать своего ближнего, like you want to hug God. как ты хочешь обнять Бога. Do for them Делай для них what you would do for God. то, что ты хочешь, чтобы было для Бога. And when you live that И life, когда ты живешь такой жизнью,
God can do things through you Бог может сделать вещи через тебя, that in the beginning you can only imagine. которые вначале ты мог только себе представлять. But once you start doing them, Но когда ты начинаешь это делать, you don't have to imagine то тебе anymore. больше не нужно представлять, как это. You've got testimonies У тебя уже есть свидетельство of the goodness of God. благости Божией. Amen. Аминь.